а как это для нас, как это для вас? Деньги для меня это прежде всего возможность. Просто так сами по себе они не имеют значения. Единственное знание по финансовой грамотности, которое, как мне кажется, должно быть у ребенка, это то, что деньги можно зарабатывать законным путем. Если у человека есть некая проблема, которую он пытается решить, да, которая находится в его поле зрения, то это решение всегда найдет. Всем привет, с вами Адель Зиганшин, провокативный психолог проявлений, или как меня называют клиенты, джин-психологии. И это не потому, что я большой голубой мужик, а потому что исполняю желание. Сегодня у нас с вами диалог у камина про деньги. И сегодня у нас в гостях врач-психиатр, психолог, сексолог, психотерапевт. Профессиональную деятельность наш гость начал с 2000 года и уже больше, получается, 23 года ведет практику после окончания интернатуры в психиатрии. Работал в психиатрических больницах Симферополя врачом-психиатром. Также работал на должности психотерапевта в частных клиниках, руководил центром коррекции веса в Симферополе по методу славянской клиники, давал интервью как врач-психиатр Крымской республиканской клинической психиатрической больницы номер 1 на программе «Интервью-24». Сторонник интегративного подхода к психотерапии, Нелпер, гипнотерапевт, сексолог, психоаналитик, врач-психиатр, психотерапевт Николай Ростиславович Никифоров. Николай, доброе время суток. Добрый вечер, Адель. Ну, столько регалий, я даже не знал, что у меня столько есть. Честно говоря, меня даже засмущали. У меня возникает ощущение, что это все было из прошлой жизни и уже не совсем про меня. Да. Да, мне один из наших гостей как-то раз сказал, очень приятно слушать про себя, надо иногда повторять эту практику. Да. Да, это действительно, особенно если говорят что-то хорошее. Да. Да. Сегодня у нас с вами диалог пойдет про деньги, такая трепетная тема для многих. Все рыщут в интернете, как же найти, что же найти. И в данной программе, в данном выпуске мы хотели бы раскрыть эту тему, а как это для нас, как это для вас, в принципе. И отсюда у меня первый вопрос. Николай, а для вас лично деньги это что? М. Я бы так сказал, что деньги для меня это прежде всего возможность. Причем самые разные возможности. Это возможности, так сказать, получить удовольствие. Речь идет о легализованном удовольствии, прежде всего, о таких вещах, как поездки, приятные места, отдых, различные услуги, вкусная еда. Это некоторая безопасность, не полная безопасность, но некоторая безопасность. Ну и а, это, собственно, некий результат самореализации. Я тут расскажу об одной истории, чтобы продемонстрировать, что значит для меня деньги. Дело в том, что работать я начал, будучи еще 16-летним подростком, когда устроился в школе лаборант. Я там протирал пробирки, убирал кабинеты, ну, собственно, в этом заключалась работа. И тогда появились самостоятельные деньги, тогда были свои возможности. Но, к слову сказать, тогда батончик Сникерс стоил чуть больше, чем моя зарплата. Тем не менее, у меня были какие-то возможности, и на что-то мне хватало. Когда уже я начал работать врачом-психиатром, это были 2000-е, самое начало практики, тогда зарплаты врача-психиатра хватало чуть на больше. Это 2 недели оплачивать проезд на работу и обратно. Конечно, все баснословное богатство. Вот. И помнится, в те времена меня это крайне не устраивало. Поэтому я решил устроиться на работу медпредставителем параллельно. И, ну, представьте, тогда это было Крым, оплата в гривнях, эквивалент того, что, ну, стоимость кроссовок, то есть эквивалент где-то 5-6 тысяч гривен, это стоило, может быть, 4,5. То есть это зарплата была врача. То есть мне не хватало на кроссовки, я ходил в ободранной обуви. Для меня было мечтой купить эти кроссовки. И когда я поработал и получил первую зарплату медпредставителем, я как сумасшедший носился по рынку, потому что еще бутиков не было, был рынок, на рынке продавались разные кроссовки. У меня хватало и еще оставалось немножко. И это было то ощущение, которое впоследствии заставляло меня, собственно,
понимать, для чего нужны деньги. Они ведь не являются сами по себе ценностью. Они нужны для того, чтобы мы могли получить то, что мы хотим. Или, как говорят в тренингах продаж, да, мы продаем не вещь, мы продаем впечатление, ощущение, удовольствие, когда ты пользуешься этой вещью. Тогда кроссовки, если у тебя дырявая обувь, да, если она старая, если ты донашиваешь постоянно, новые кроссовки – это не просто мода, это ощущение, что ты сам смог себе что-то позволить, не оглядываясь на кого-то. И именно с этой позиции я по-прежнему отношусь к деньгам. То есть для меня деньги – это прежде всего некие возможности и ощущения, которые я могу получить с их помощью. Просто так, сами по себе, они не имеют значения. Ну вот сейчас уже много практики, сейчас уже многолетний опыт. А, Сейчас деньги есть? Ну, так, чтобы на хлеб с маслом немножко хватает. Хорошо. Да. А как вообще пришло вот эта идея пойти на психиатрию, учиться на психиатра, на психотерапевта? А, Я, по-моему, где-то видел или где-то читал, что а, изначально вы учились на кого-то другого, а потом перешли на психиатрию. Или... Ну, в мединституте всегда как бы распределение определяет характер работы. И тут нужно сказать, что был такой анекдот, когда по поводу распределения шутили, что на необитаемый остров попадают 3 студента. И их людоеды ловят. 4 человека попадают на необитаемый остров, там авиакатастрофа, их ловят, аборигены привязывают к столбам и начинают расспрашивать, кто вы такие? Там, трое говорят, мы студенты-медики, вот летим по распределению, холодные, голодные, вот, есть нечего. Он говорит, так, этих накормить, одеть, обуть, обогреть и отправить домой. Четвертого спрашивает, а ты кто такой? А я, говорит, ректор медицинского университета. А этого зажарить и съесть. Я тебе, скотина, такого распределения в жизни не прощу. Вот. Иными словами, тут больше речь идет о распределении. То есть были разные желания во время учебы в мединституте, и были разные практики. Я и с хирургами дежурил, и с нейрохирургами, и в терапевтическом отделении, и в реанимационном. То есть я пробовал себя в разных вещах. Но так распорядилась судьба, что распределиться удалось психиатрам. И раз уж никуда дальше не рыпнешься, пришлось адаптироваться в этом направлении. Ну, а это направление, оно имеет свои преимущества. Поэтому вот так. Не то чтобы я выбирал эту специальность и, учась в мединституте, грезил тем, чтобы лечить психиатрических больных или лечить неврозы. Так сложилась жизнь. К сожалению, мы не всегда ее можем выбрать. Мгм. Да. Ну, Окей. а со временем пришла такая мысль, что психотерапевт может заработать больше, чем психиатр. И тогда началась практика. Вот. Пока изначально государственная, а потом, конечно, и частная. А как в психологию тогда пришли? Я же объясняю, что психотерапевт и психолог, оказывается, зарабатывают больше. Ведь здесь есть какой интересный момент. Чтобы психиатру открыть частную практику и заниматься психотерапией, нужно, так сказать, получить лицензию. А чтобы это сделать психологу, лицензии не нужно. Пришлось получать второе высшее образование, чтобы была возможность заниматься такой практикой. А вот в данной профессии, как в частной практике, как психотерапевт, а, какие были впечатления, ощущения от оплаты первого клиента, когда пришли, оплатили? Ну, Наверняка. впечатления были прекрасные. Я понимаете, я до этого разные варианты бизнеса пробовал. А здесь, ну и там что-то получалось, что-то нет. Когда-то был такой момент, когда вообще ничего не получалось. А тут подумаю, почему бы и нет? Ну вот возникла такая мысль. Приходит клиент, мы с ним разговариваем, я использую то, что знаю, умею. Как бы мы добиваемся результата. И тут он мне оплачивает сеанс, который примерно как зарплата врача. И их таких клиентов несколько за неделю. И возникает мысль, почему бы и нет? Зачем мне там заниматься какими-то... Ну, это, я говорю, зарплата врача не та, которая сейчас. Сейчас, конечно, это несопоставимые вещи, а та, которая была тогда, в далекие нулевые.
И возникла мысль, а зачем, собственно, если люди идут, если они хотят, если есть такая возможность, зачем отбиваться? Ну и так оно и получилось, так и пошло. Собственно, я помогаю людям, они оплачивают эту помощь, и, собственно, у меня возникает ощущение, что я могу удовлетворить свои желания. Тут мы совпали в интересах. А вообще много людей идут именно с вопросами про деньги? В плане психологии, в плане психотерапии, в плане психиатрии. Вот вопросы с деньгами, зацикленность на деньгах. Вот много таких людей? Достаточно обширным запросом является не столько вопрос про деньги, сколько, наверное, вопрос про тревогу, связанную с будущим. Ведь деньги сами по себе, ну, как я говорил, не только, наверное, для меня, они обеспечивают некое ощущение безопасности. И нередко сталкиваешься с людьми, которые а, говорят о том, что есть опасения, что в будущем когда-то денег может не стать, что это может привести к каким-то катастрофам, и поэтому сейчас нужно предпринимать какие-то шаги, чтобы не впасть в бедность. И а, таких пациентов достаточно много. В чем у них есть одна особенность? Они всегда пытаются решить задачу, которая еще перед ними не стоит. Они сейчас работают, они накапливают себе капитал, они пытаются справиться с этим уже в настоящем, но ведь мы с вами знаем, что ничто не может гарантировать того, что в будущем не случится какой-нибудь неприятности, не случится болезни, не случится чего-то еще, что они потеряют свой финансовый статус. И общность этих людей заключается в том, что они, как правило, думают наперед, пытаясь предотвратить все возможные неприятности. В этом их беда. Не в вопросе денег. С деньгами у них, как правило, все в порядке, раз они ко мне приходят. А в вопросе того, что они пытаются решать проблемы, которые еще не случились. А здесь есть такая закономерность, что человек, который начинает решать проблемы, которые еще не случились, попадает в определенную зависимость. Каждое решение, оно создает бифуркацию, создает раздвоение. Ведь ни одно решение не является идеальным, пока ты его не завершил, пока ты не получил результат. А поскольку здесь невозможно его завершить, то всегда есть два варианта этого решения. Оно может получиться, то есть проблема может быть решена, а может не получиться. И стало быть, каждое решение, которое принимает человек, создает новую бифуркацию, и возникает рост дерева сомнений. Да? Ведь из каждого решения возникает два выхода. Либо получится, либо не получится, и тогда надо придумать, что делать, если не получится. А из этого варианта решения есть еще два варианта решения. И все, и понеслась. И такая проблема, как деньги, да, как страх бедности, как страх нищеты, как страх того, что в будущем произойдет какая-то неприятность, которая приведет к тому, что человек потерпит крах, она достаточно частая. Можно сказать, что это нечто напоминающее некие навязчивые размышления или навязчивые решения. Пытаясь предпринять такие решения, человек как будто садится в поезд, которым он не управляет. Знаешь, как опоздал на электричку или прибежал на электричку и сел не туда. Электричка вот совершенно другая. Но ты это понимаешь после того, как дверь закрылась, и она тронулась. И все, и ты понимаешь, что она тебя везет, и ты уже не можешь ее остановить. Так и с этими решениями. Чем больше мы пытаемся обезопасить свое будущее, тем сильнее у нас возникает страх и тревога. И это лучший способ прийти к тому, чтобы остаться нищим, потому что силы на то, чтобы зарабатывать в настоящем и наслаждаться деньгами, они иссякают. Это может Да, привести... такие пути. Вот Да-да. этот невероятный поезд, он может привести к действительно заболеваниям психическим, психиатрическим, к диагнозам? Ну, я бы сказал, что чаще всего этот психиатрический диагноз звучит как обсессивно-компульсивное расстройство или навязчивые мысли. А, Ну, это такой психиатрический диагноз, с которым справляться в принципе труда не составляет. А, Если, скажем так, если у человека есть предрасположенность к тому, чтобы заболеть психическим диагнозом, совершенно не важно, что является для него входом. Страх о деньгах или паранойя по какому-то другому поводу. Это процесс эндогенный, который происходит у него внутри. И препятствовать ему бывает очень сложно. Вот. Мгм. А вот исходя из своего опыта, немного вернемся назад, да,
Про то, откуда берутся деньги. Вот исходя из своего опыта, из жизненного опыта, из профессионального опыта, вот как деньги добываются вот сейчас в мире в конце 2023 года? Как вы считаете? Ну, знаете, Адель, здесь ведь можно сказать, что для того, чтобы заработать денег, как говорил Остап Бендер, есть 1001 способ, законный. И тут совершенно огромное множество вариантов. Вопрос только в том, что когда мы ждем возможностей каких-то, да, когда мы думаем о том, чтобы у нас появилась возможность, эта возможность иногда появляется перед нами, одетая в рабочую робу. То есть деньги зарабатываются трудом, мы должны что-то сделать, какие-то действия предпринять, чтобы они у нас появились. И неважно, этот труд будет заключаться в том, что мы организуем команду, или мы предложим какую-то свою услугу, или мы попробуем предложить какой-то товар, или предложить себя в качестве специалиста и отрабатывать какое-то время, работая на государственном предприятии. Каждая подобная задача является некой, как мне кажется, продажей, да, чего-то, продажей какого-то ресурса или какой-то работой, за которую мы получаем деньги. Бесплатный сыр только в мышеловке. Если мы начинаем думать о том, что перед нами возникает возможность, когда мы можем легко заработать что-то или получить эти деньги, да, ну, как правило, это приводит либо к проблемам с законом, либо к проблемам совести. Да. А когда ты предлагаешь услугу и получаешь за нее оплату, это вполне естественно. Просто единственная возможность — это придумать, что ты можешь реализовать, что ты можешь монетизировать. Когда возникает подобная идея, возникает подобная мысль, тогда, собственно, все остальные вопросы исчезают. А как же все волшебные вот эти тренинги о том, что деньги приходят от Вселенной в потоке, а, надо просто пожелать и так далее? Да. Это все, эти все тренинги, мы можем сказать с вами, Адель, что они все потеряли свою актуальность. Потому что на самом деле этот поток создает женщины, наши партнерши, с помощью маточного дыхания. Вы же знаете, что именно это создает поток. И когда женщина дышит маточным дыханием, тогда ее мужчина вдруг каким-то образом начинает больше зарабатывать. Так что это про тренинги. Тут да, кто ведет эти тренинги? Помните этот анекдот про письма, да? Хочешь узнать, как заработать миллион долларов? Да? Напиши миллион писем подобных и отправь их окружающим. Да, да. Да. Окей, хорошо. А у вас есть какие-то традиции, которые вы изобрели вот в этом отношении с деньгами? И вообще у вас есть отношения с деньгами? Ну, деньги это ж не люди, чтобы с ними иметь отношения. У меня есть отношения с миром и с людьми. И мне важно, чтобы мне хватало средств, чтобы реализовать свои желания. Понятно, что их никогда не будет много, ведь человек существо ненасытное. Стоит человеку дать все, что ему хочется, ему сразу захочется чего-то еще. Поэтому мы должны понимать, что никогда их достаточно не будет. Даже если у нас будут там золотые горы. А, может быть, стоит определить, что для тебя достаточно, что, ну, что является удовлетворением твоих желаний. А отношения лучше строить с людьми. Деньги — это просто ресурс, некая основа, база. И все И же, нам, как мне кажется, лучше уж заниматься чем-то таким, чем ты умеешь, что ты любишь, что ты выбираешь, и чем ты сможешь зарабатывать. Даже больше скажу, если ты действительно эффективен в своем деле, то деньги у тебя обязательно появятся. и все же вопрос по поводу традиций, каких-то примет, традиций, там, получил деньги переплюнуть через левое плечо или что-то подобное есть в вашей жизни? Не. У меня есть традиция только одна, врачебная, что деньги заранее не брать, потому что плохая примета в плане лечения. Что-то может пойти не так, и ты ну, вынужден будешь возвращать. Поскольку возвращать я крайне не люблю, вот, то я всегда беру уже после выполнения услуги, как гонорар за выполненную работу. Бывало ли такое, что вас обманывали? Ну, всех обманывали. Просто я как специалист беру перед консультацией, и это у меня Ага. сложилось именно от того, что долг
который, ну, люди должны были за оказанные услуги, мне переводил за 200 тысяч. И я принял решение, что, наверное, надо перед консультацией брать, а не после. Причем там отмазки М. были такие, что там зарплата не пришла, Нет, еще таких что-то. таких вещей в моей практике не случалось, слава богу, я их не допускаю. То есть долгов не допускаю, как-то Бог миловал. Видимо, лицо у меня такое располагающее, что люди предпочитают, собственно, оплачивать встречу, вместо того, чтобы создать долги. Ну, просто быстро закончится сессия, и их не будет впредь, если у нас не будет оплаты. Это естественно. Мгм. А, Нет у меня такой тетради с долгами, я ее в принципе не веду. да, у меня тоже не было. Это так случайно получилось высчитать просто. Посчитал, сколько людей должны, сколько не оплатили, и такой, понятно. А, я, я знаю, что у вас есть дети. А какие знания по финансовой грамотности вы передаете им? Вы как-то обучаете их взаимодействовать с деньгами? Единственное знание по финансовой грамотности, которое, как мне кажется, должно быть у ребенка, это то, что деньги можно зарабатывать законным путем. Нужно дать, как мне кажется, нужно дать специальность, возможность монетизировать эту специальность, то есть некую специальность и смелость для того, чтобы себя презентовать. Если это делать, то деньги всегда будут. Ну, какие-то, на жизнь хватит. Если же рассчитывать на то, что кто-то тебе это предоставит, или на то, что манна небесная с небес свалится, то дети будут обречены на провал. Традиция в плане отношений с деньгами, которую я пытаюсь воспитать у своих детей, это то, чтобы рассчитывали на себя. Это очень круто, на самом деле. Это вроде звучит так просто, но при этом это настолько глубоко, что это те вещи, которые мы забываем, мне кажется, и забываем обращать на это внимание. Очень классно. А какие рекомендации вы бы дали тем людям, которые вот сейчас смотрят вот этот эфир? Все рекомендации зависят от их проблем. С чем связана проблема? Недостаточно денег или что-то еще, или они боятся бедности. Но, знаете, Адель, есть такая рекомендация, которая вам наверняка очень понравится, и мне кажется, вы ее тоже почувствуете. Если человек хочет действительно зарабатывать достаточно, и если есть такая задача, чтобы хватало, да, то я бы попросил каждое утро несколько минут задумываться вот о чем. Если бы вы хотели не повысить свое финансовое благосостояние, а наоборот намеренно сделать так, чтобы все оставить как есть или даже ухудшить. Ну, можно подумать утром, если бы я сошел с ума и хотел бы все испортить в своей жизни, сделать так, чтобы у меня никогда не было денег или хватало только на еду. Что мне для этого нужно было бы делать или не делать, о чем думать или не думать. Тут стоит пойти от противного, стоит задуматься о том, как я лишаю себя возможности зарабатывать больше. И думать об этом каждое утро. Ведь в данном случае, если мы поймем это, как в лучшем принципе провокативной психотерапии, мы сможем исходить из принципа, что для того, чтобы что-то выпрямить, надо научиться это правильно сгибать. Если человек поймет, как он лишает себя возможностей, он сможет понять, как, и чего ему не стоит делать. А вопрос, как зарабатывать, мне кажется, это настолько обширный вопрос, что в частности обсуждать не стоит. Я Все мы смотрим блогеров, люди записывают какие-то игры и зарабатывают на рекламе. Все мы видим и другие примеры, да, какой-то магазинчик, что-то продается, кто-то предлагает другие услуги. Услуги продвижения в соцсетях этого достаточно. Каждый человек обладает неким талантом и некими знаниями, которые он может получить или уже получил, которые можно монетизировать. Вся задача просто подумать о том, как это сделать, и понять, что мешает, что не дает. Может быть, какие-то личностные моменты, может быть, какие-то поведенческие вещи. А очень часто бывает так, что те действия, которые мы делаем для того, чтобы заработать, нам мешают. Они превращаются в такие дисфункциональные предпринятые попытки решения, с которыми вы справляетесь прекрасно. Да. И поэтому стоит их вычленить, да, стоит на них посмотреть. Просто по утрам записать все, что я делаю или могу сделать для того, чтобы остаться совершенно, ну, так сказать,
без средств существования. Что для этого нужно делать или не делать, о чем стоит думать или не думать. Каждое Благодарю. утро можно этот список дополнять, и при этом я бы предложил нашим участникам размышлять следующим образом. Ничего из этого списка не обязательно для того, чтобы выполнять. Но если вы продолжаете это делать, то вы должны четко отдавать себе отчет, что таким образом вы делаете себе хуже. Да, вы лишаете себя заработка. Да, я полностью согласен с вами и благодарю, да, за такую рекомендацию. Она действительно очень действенная. Сейчас вот вы проговаривали, я вспомнил, что а, год или 2 назад мы разговаривали с вами про деньги. У нас был небольшой диалог, и я помню, как я в своей тетрадке писал о том, что выписать а, те действия, которые я делаю для того, чтобы не быть богатым, для того, чтобы не зарабатывать. Да, очень круто. Например, это оставлять долги, например, да? Да, да, Вот. например, да. Примерно да. Так, Это а, лишает вас денег. Николай, а у вас есть, какая-то диагностика или как человеку узнать, что, пообщавшись с вами, что у него есть эта проблема, которую можно решить, и что вот это вот действительно можно решить, а не вот так вот в мире устроено? И как я уже говорил, тут стоит иногда задуматься о том, что он делает для того, чтобы ее решить. Чаще всего именно действия, направленные на решение проблемы, ну, которые не решают ее, они только усугубляют ситуацию, они приводят к тому, что проблема усугубляется. А, Их можно вычленить и выявить на сеансе, на встрече. И для того, чтобы человек смог изменить свое представление, тут достаточно сделать несколько вещей. Можно использовать, к примеру, ну вот тот прием, о котором мы поговорили, да, парадоксальную логику. То есть вычленить все, что мешает. Или даже предписать человеку бедность. В этом случае иногда из духа противоречия, ну, как принято в провокативной психотерапии, человек вдруг начинает зарабатывать и справляться со своими страхами. А иногда бывает так, что мы можем использовать логику веры. А Вы тоже знаете этот прием, когда мы заставляем человека проговаривать много раз о том, что он не такой, что он может изменить ситуацию, для того, чтобы он сам в это поверил. И в этом случае мы ему можем не доверять, он должен нас убеждать, но это срабатывает именно таким образом, что когда человек верит в то, что он может что-то изменить в своей жизни, когда он представляет это, многое меняется. То есть, о чем я хотел сказать, вы извините за запутанную речь, наверное, устал сегодня. Я хотел сказать только о том, что мы не должны искать дополнительных проблем. Если проблема вызывает страдания, то ее надо решать. Если это некая проблема из прошлого, которая уже случилась и которую не изменить, это не проблема, а данность. И есть такая данность, что да, у нас не всегда и не все приводит к удаче, не всегда и не все приводит к сверхбогатству, и существуют риски. Такова данность. Мы должны в этой данности уметь жить. Однако, если поднять лапки и стремиться только к стабильности, то, возможно, и денег и хватит, а может и нет. Тут уже надо исходить из того, что у человека есть, и решать ту проблему, с которой он обратится. Таково мое представление. Но логика веры иногда позволяет расширить границы своих возможностей, может быть, сделать нечто большее. И здесь, знаете, есть такой прием, который я сейчас использую достаточно редко. Иногда бывает так, что человек, ну, жалуется о том, что, может быть, у него там недостаточно средств, что это вызывает какие-то трудности в его жизни, что, может, ему трудно перешагнуть через какой-то финансовый барьер или задуматься о другой работе. И тогда мы можем попробовать его попросить его приближаться к этому постепенно, делать какие-то маленькие шаги. Допустим, подумать о том, что если бы ты уже был таким, как ты хочешь, чем бы ты занимался, написать все это на бумаге и попробовать каждый день делать маленький шажок к этой цели. Буквально незначительно, но обязательно каждый день. Такая логика веры и такие действия очень часто приводят к тому, что человек начинает верить в себя. А мы знаем, что то, что получается, то порождает возможности и уверенность.
Уверенность в себе рождается не от размышлений о том, что ты можешь быть уверен, а уверенность подкрепляется действиями. Когда у тебя что-то получается, ты начинаешь верить в себя и видишь новые возможности. Для того, чтобы расширить свои горизонты, надо попробовать что-то новое, но без какого-либо риска, по чуть-чуть, маленькими шагами. Есть у меня пациенты, которые смогли существенно изменить свою жизнь благодаря этому писателю. Да. Да, это очень круто. На самом деле это очень круто. Сейчас проговорили такой инструмент, ну, как делать, обращать внимание на маленькие шажки. И я вспомнил какой-то фильм давным-давно, смотрел еще, когда не был увлечен психологией э, сильно, где пациент пришел к врачу, к психиатру, психотерапевту, и психотерапевт ему сказал, вот там на полке лежит книга, возьми ее. Он берет эту книгу, а там написано детские шашки. Э, Но переводчик говорит детские шашки. Вот. И весь фильм они говорят про детские шашки, и я такой, какие детские шашки? И потом через время только я такой, шашки, вот оно что, прикольно. Ну, то есть как-то так это получилось. Сейчас вспомнил достаточно такую забавную историю. Поэтому, Игра слов, которая позволяет этим словам засесть в памяти надолго. Да. да, да. Поэтому, дорогие наши зрители, дорогие наши слушатели, если вы чувствуете какое-то напряжение в этой теме в плане денег, если вы чувствуете, что вы хотите с этим поработать, и у вас действительно стрессовая какая-то ситуация, не придуманная, а действительно стресс есть уже и тревога есть, контакты Николая будут под видео, под этим видео в описании. Вы можете без проблем обратиться и записаться на сессию.